Иди кушай зараз, зараз буде скусить. Ми з дівчатами вибрались на ретріт. як можна говорити. На ретріт ми вибрались з дівчатками вибралися на ретрит, ще раз повторюсь. І приїхали зараз в характер парк. Ми тут вже в друге, але в той раз я нічого не знімала, тому хочу зараз вам зняти і, і показати наш отдых. Тут вже у нас бардак. Ну, трошки вам покажу, поснимаю. Тут вот такая зала. Тут Маша будет кормить сына и давать ему пельми. А он вот такой. Вони нам в машине устроили такой беспредел. Особенно вот эта ЗОПА, особенно вот это ЛУ. Он орал, возмущался, потому что сегодня с нами еще подружка у них и он на нее возмущался. Вот мы скупились. продуктами. Там купили таке на вечерю, водичку, просечку, на так, до речі, в холодильник. Тут дівчата собі взяли суши, а ми з Машкою собі взяли попловчику. Узбецький плов номер 1 в Києві це самий топ. В общем, тут така кухонька невеличка. Тут є і чайок, і каву. нам принесли, ось таку від Неспресо капсульну машинку. Тут є е, вся посуда, стаканчики, тарілочки, дуже багато всього. Ось, І тут навіть даже є і кастрюльки, і прибори. Взагалі багато і штопор, все як має бути. І досточки, все на світі. Коротше, є. Я взяла, звісно, ж, кальянчик. Е, тут ось така душова, раковина, зеркальце, душ. Халачки есть, как в отеле. Такие Ой, тапочки отельные. Там уже что-то творится. Эти, иди сюда. А что он Кус... Так, Тут вот такая у нас подружка с нами сегодня. О, я не буду твой колон кусать. Не Воза призывай. лу. Вот такая тут одна спальня. симпатично, С ось таким зеркалом великим. И другая спальня. Тут мы с Машей будем. С таким видом. На двір. Тож дуже прикольно, тут ще є ось така вішалочка. Ми зараз, коротше, пообідаємо. Пообідаємо. Потім у нас ще тут, до речі, вже поставили чан в цьому будиночку, минулого разу ще не було. І ввечері на шосту вечір, нам зроблять чан. І ось така сьогодні погодка дощова. Сьогодні взагалі таке пасмурно. і снігшов, і дощ. Тут таке озеро там ще є. Тоже гарно, прикольно. В чанчику будем балдеть. Да. что <laughs> ну, они такие рассказывают? Або ну, не хочет с... сниматься на камеру. Может, Луфа, э... а ты? Или, знаете, типа, маму сбила машину, или что-то такое. Бывает, что собаки Кальянчик на машину реагируют, когда увидят какую вот, вот, в общем, да? а были мы в супермаркете, а я поняла. сказала, что нам 4 бутылки хватит по бутылке на... Э, да. 4, по бутылке на одну. По итогу, ни хера нам, ну, мы уже две бутылки как бы выпили, а только начало вечера. Только что попросили таксиста, нам привез. И, кстати, неплохое вот это просечка. Реклама. Че ты лежалась? Сейчас буду тебя снимать. Мы наконец-то уже переоделись. Халатики накинули. Наши кракины разрываются тут. Один клакин холосый сидит. Лу, перестань! Лу! И наш чан уже готов. Сейчас потрогаю водичку. Вау, такая теплая, горячая джакузи прям. Вау, такой домик. Красота. Лу, иди сюда. Сейчас будем балдеть. Класс. Довольно. О! Вот ты боялась, не боись. Лу, иди сюда. Эти, иди писать. иди писать. Быстренько иди, иди тебе помочь. Иди Оп. иди, писать. вот так. Лу, перестань. Лу историю рассказать. Давай. Наше первое знакомство. Для Ютуба рассказать да. вам? Поставим пока. Сейчас, подожди. Это для Хорошо. Для личного, для личного архива я расскажу. Сейчас мы залезем. Я ты мне ты звонила, подожди. но я потом расскажу. А я тебе звонила даже? Я да. такого не помню. Подожди. Ты в Роге была? Да. Ты с девочками познакомилась? Да, ты мне звонила. А я не помню, прикинь. Нажаловалась Соню. Быстренько позвонила. Я ничего такого не говорю. Я просто жаловалась Соня, понимаешь? Подождите, подождите. Подожди, подожди. Сейчас я залезу в чан. Он горячий какой, он кипяток, девочки. Очень горячий, да? Ой, хорошо. Вау, какая хвоста. Ой, хоть бы камеру не утопить. Он горячий нахер. Ну-ка садишься нормально. Вот такая у нас вечеринка. Класс. Olá, Nej, хорошо. Ну вот, погодка вообще, chị, так посидеть в горячем чане. прелесть. Мы уже нажарились в чане. Я сварилась, я краки. Там дуже гаряче было. Ризочка фруктовая мы трошки подъели. Просечка наливается. И поставила еще угли на кальянчик. Вот такая атмосферочка. Мария, <laughs> Класотка. Mm -hmm. Сейчас, поки пока потім закрыли, потом еще попаримося, может, лего. По будет там супер жарко, прям вообще. Играем сейчас. в а а а а ну, перестань! Перестань! А ну, а ну кто? Я не знаю. Ты мне. Ты отгадывал, чучело вот это последнее. Mm -hmm. Чучело не могла отдать тебе, Макс? Давай, я снимаю на камеру, как я отдаю. Тоже пойти переодеться. Давай. Месить тесто. Моё любимое. Такое, как... Типа вот в Африке сок. Эти. Эти. Вот так вот я тебя делаю, это что? Перестань. рубашка. Перестань, там нет никого такая... Найти. Пистань. А, такая милая. Это что называется? Милая? Да. А Ну все, и хуя. А, у <свеч> машины бумажник <свеч> еще по-другому. На букву... К? Ну за... А, там сделают ремонтную еще работу. Сейчас Типа, вот у меня есть дом, а есть отдельно, где я делаю ремонтные всякие работы, или там рисую. Отдельно моя, творческая. Давай <свист> <свист> а, есть двоечник, есть отличник. А, есть наказание, а есть книга за uh, преступление. <свист> а, у меня есть а, вот дом, деньги, вот это все, все, все вместе собрать. А это <свист> тебе везет. <свист> <свист> Счастье. <свист> Нет. <свист> он, он в, в семье есть на определенную сумму бюджет. Бюджет. <свист> <свист> <На> букву... <свист> <К>? <свист> да, вот. Машина, дом, Он не день, хотел. Мейн, это всё хотел. хотел. Говорю, хотел, говорил. полное Капитал. Хотел, говорил. Капитал. Мы уже сколько? Мы фикусы, девочки, бригада. Из 100 слов 47 пока. Буква... Половина почти игры. Болен. Давай, давай. давай че... Мистер Бист, ты с нами. Вот, э... вот Это, да. <свят> вот такое <свят> вот. Такого мы не ожидали. Ну да, давай, ну это просто молочный шоколад. Там они есть какие-то сахарки, сахарки, пасты. Это просто сахарки Какие-то <свят> <Савырочные. свят> Мы взяли по акции от Мистер Биста акция. Mm -hmm. Вот так она выглядит. Ага, ну давай попробуй, дай мне кусочек. И просто там шоколадка. <свят> дай попробуй. Парайте. Сейчас оценим. И что? обычная вообще просто листик обычная обычная вообще даже вообще никакая не ну хорошая шоколадка Не прям ничего такого просто молочная хорошая шоколадка да вот такая норм обычная вот такая оценка вам просто обычная вы поняли просто обычная

А ми розлетілися, як дим Старі фотографії на сіл Сам не забув подзвони бо добре зле з тобою завжди вони. Витали примітивну музику, так чесно, що пробила би дослід. Чітка ли, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник перто роки рахував, і кожен так як міг, таких і зробив. І тільки у всі ті підряд ми будемо такими, як тоді. Уууу! Старі фотографії на сіл розсадив. Дитячі історії смішні розкажи. Бо, <свес> бо, <свес> <Bo>! привет, привет, <свес> Маша, эти ищет. Лу, <свес> ты на Маше на место? Солнце с тобой играет Лу. <свес> Мы супер команда наоборот, подожди, с Сашей. Он, Саша с Сашей играет. Добрый всем раночок. Мы уже прокинулась на годину по 10 и ранку. Красава. Мы ну, вчера, конечно, мы сидели до десь пів четвертої ранку с девчатками. Дуже гарно посидели. Поспілкувалися, насміялися, поспівали караоке, пограли в Веліас, Впрочем, вечерка у нас получилась Тоже прикольная, девчачья Сейчас хлопчик Хлопчики, вы заработали дела свои? Эть Тамбо С комнаты гавкает Вот такой домик Тут много таких одинаковых стоит Ой, это как так гарно. Такі погодка Такая дождь Тут еще можно костерчик Так, Классно Ой, зараз будемо щось робити. Сніданочок, каву хочу купити. Ось такі плани. Ось такий у нас сніданочок. Машка зробила бутики. Помідорка, огурчик. ось Таку ще пасту купили. Вкусняшка. Я вже собі зробила каву. С мальчиками поки погуляли, купили кавучку, зараз поснідаємо. І, в принципі, вже пів дванадцятої, 12 вже виселення. Ось такі справи. Всім вот погано, крім мене. Мені взагалі супер. такие вот дела. Все, ми видвігаємося, торби сложили і виїжджаємо такая тут территория все гарно, озеро ушка не сейчас такая погодка моросит конечно вон эти домики светятся красиво да вон а как она это вон зад чешет. Ой, ой, как они умывались. класс они нам смотри представление устроили Класс. Учак могу. Учак могу. Перестань, Лу. Я боялся, Лису. Вау. Класс. Все, пока. Прелесть. Ой, такая тишина вообще. Я люблю такую природу. Там мы трошки вы решили прогуляться. Собаки вот эти балабаки.